Приехали. И она упадет. Ну вот она облокотилась на елку, не хочет падать. Сейчас братское сердце будет подпиливать. Да. Все, я приду. Главное, чтобы она на меня не сыграла. Иван. Ну вот что получилось. Пилили, но она облокотилась на другие деревья. Вот она, И елка, держит. подпилили. Вот так бывает в жизни. Что делать теперь, не знаю. Каково удар, как у Федоровича делать? Снизу подпиливать и рубить. Готов? Да! Во время сумерки мы все это пупончим, елки-моталки. Дерево стало обратно, короче. Но оно обратно стало, да, Иван? Видите, какой пень мы выдолбили. Вот. А дерево все так и стоит, видите? А эту елку будешь рубить, это что тебя завалит, что это. Опасно, короче. Короче, хрусь есть, блядь, с этой, блядь, ну это просто смешно. Ну вот видите, один балан, и он столько дел вызывает. Вот такая вот тайга непредсказуемая. Хрусь верьте, а у нас костра нет. Сейчас сделаем. Короче, не горела даже береста. Короче, это поролон. С поролона, пожалуйста, добро пожаловать в рай, горит.